На самом деле очень сильно волнуюсь, потому что очень много сильных участников, очень яркие сейчас вот артисты выступали. Со мной стоит вся моя страна, вся моя семья. Большой путь мы проделали, несколько пересадок. Мы спали в аэропорту. Было очень нелегко, поэтому я как минимум должна постараться, чтобы оправдать все эти ожидания. Меня зовут Лаура Утеова, мне 30 лет. Я приехала из города Актау, республики Казахстан. Мой город ранее назывался Шевченко в честь украинского поэта Тараса Шевченко. Я хочу показать всей Украине, как звучат уникальные голоса моей страны. Место Казахстан. Я бы очень хотела попасть в команду Нади, потому что Надя для меня сама является очень большим примером мотивации, потому что она а, буквально год существует как сольный проект. Ее треки, просто несколько миллионов прослушиваний и просмотров набирают. Я бы хотела поработать именно с ней. Ну кто же там? Ну кто там? Кто там? Кто там? Кто там? Ну кто же он? Ну кто он? Кто он? Кто он? Кто он? Ну, ну кто она? Ну кто она? Я б дуже хотіла стати звісна не тільки себе в Казахстані, але хотілося б, щоб мене услышали і в Україні, і в інших странах. Дуже гарна, боже, яка гарна. Але треба послухати голос. Не можна на начари. Да, начари не можна. Особливо жіночі. <гас> Це ж боже, небезпечно. Гарно. проти місць. С тобой проститься, и не в силах отпускать Построемые на Стица. Начинают остывать. Я не могу, не хочу. Я убегу от этих чувств. Красиво.

Коли вона бачить, що не повертається, то вона вже думає, е, зараз я зараз як буду валить, а це неправильно, не мабуть. Ну, я, я, я не передавила, мені здається, да? так? Вона <пробітник> пер, пер, передавила трохи. Ти <пробітник> да? правильно сказав? Ну, так, От холодно було підбратись. Є... На жаль. Всім привіт. Я Лаура. У Тиова мне 30 лет, я приехала из города Актау, Казахстан. Да. Класс! Честно говоря, вот этот момент, когда выбирают вашу песню, мою песню, мне безумно хотелось нажать кнопку. Но я слышала просто, что внизу вам на нижних нотах низковато было. Сегодня просто так сложилось. Вы уж, пожалуйста, простите нас, не обижайтесь. Самое важное, чтобы вы не расстроились и не отступились. Ни Надо продолжать. Случае. Это ваше место. Случае. Вы очень красивые, талантливые. Не останавливайтесь. Это самое важное. И большое спасибо за то, что вы приехали, приехали к нам. Мы ценим спасибо. это. Спасибо. Спасибо, ребята. Большое спасибо. Можно я вас проведу, пожалуйста. Можно я это сделаю? Я хочу обнять вас и сказать еще раз спасибо за то, что исполнили мою песню. Спасибо. Вы прекрасно спели. Очень сильно попасть. Не расстраивайтесь, стопка, ладно? Вы умничка. Здравствуйте. Завтрите. Здравствуйте. Вы не обижайтесь, пожалуйста. Она прекрасна, она чудесна. Спасибо. Дивлячись уже на свою команду, я понимаю, что, что если бы я ее почула. <утшула>, трохи раньше я бы вернулась. Все. Я Спасибо большое. .oj. Лаура, ]enhaga. спасибо вам большое. Нам, Вы прекрасно. Да, ты прекрасно спела. Ну да, не с первого раза открываются эти двери, но они обязательно откроются. Приезжай к нам еще. У, У нас есть люди, которые по четыре раза приходили, потом побеждали. Да, абсолютно верно. Поэтому возвращайтесь к нам. Спасибо, спасибо вам большое. Вам спасибо. Неймовірні вокалісти з різних куточків України та світу. Справжні самородки та скарби нації. Ти побачиш їх ексклюзивно на один плюс один. Так звучить твоя країна. Почуй її справжній голос ексклюзивно в ефірі каналу Один Плюс один та на «Київстар ТБ».